зеркало ничего не вижу. Пока я буду оставаться буфом из центра, я буду качаться на студии, качать на концертах. Даже если за несколько тысяч километров и встретить некого, Надо говорить. нашему спецагенту. Да, куда мы едем? На бежевом опеле век встретить. Знаете, как называется? Какое-то просто прикольное место. Даже если сам А уезжаем мы с заброшенной усадьбы, которая нас, к сожалению, не впечатлила. Даже своей историей. И город Судогда, к сожалению, нас тоже не впечатлил. Но город хороший. Это то, чтобы у нас появились подписчики за города? Судогда. Подписывайтесь. Ставьте колокольчик. Да, подписывайтесь, ставьте колокольчик, следите за новыми выпусками, которые, возможно, будут в следующем году. Ну, то есть, Судогду сними. Да, мы в Муромцево. А то вдруг нас будут смотреть с Бурятии, там, куда-нибудь далека. Чтобы они тоже видели, как живет, условно говоря, центральная часть России, приближенная к Москве. 10 километров и ты в Москве. Опытные смотрители Ютуба напишут нам потом в комментариях, что мы делали не так, и тем самым мы будем учиться работать на камеру и правильно выставлять кадр и правильно говорить. Да. Ну и пока что мы снимаем на iPhone. Да. А потом мы купим себе вообще классную камеру, такую как в кино, и будем снимать. Такую вот на плечо ставить, которую будем снимать. А, мы даже не познакомились. Точно. Меня зовут Сережа. Я из города Владимир. Это Алина. Это я. Она из города Владимир. А это Судогда. Это уже Судогда? Да. Ну, домов, мы так поняли, здесь высоких нету. Самые высокие пятиэтажные дома. То есть никаких 9-этажек, уже там выше, естественно, нету. Да. Город такой застывший а-ля, местами кажется, в 90-х. Вот. Ну ладно, тут население вроде небольшой город, а маленькое очень достаточно. Мне кажется, тут население 1010 здесь. Ну уж 15. Ну, если нас посмотрят зрители Судогда, они нам скажут сколько. Точно. Комбо стандартный. Картошка тройниковая? Да, и с сырным соусом. Угу. А есть халапеньо? Халапеньо вышел из продажи. Да ладно, в Москве ели. Ну, у нас он вышел из продажи. Ну окей. Что ты будешь? Чизбургер, картошку фри, сырный соус. А можно комбо с чизбургером? С двойным чизбургером? С двойным? Ну, пусть будет. С двойным. Тоже стандартная? Да. И тоже сырный соус. Тоже картошка тройниковая? Да, и тоже сырный соус. Угу. Все. Все. 740. Спасибо. Неправильное питание. Интересно. И что, и где? А мы где будем есть? Там. Стоять? Нет, а где? там. А, прям там? Угу.
Блин, надо по мороженое. Ну ладно. Я никогда не ел чизбургеры с рыбой. Ну, фиш Я тоже всякие. не ел. Я из курицы, мне кажется, здесь вообще ничего не ел. Интересно, вкусно. Конечно. Здрасте. Чек не надо, спасибо. Мгм. Ты не в Москве ел, ты в Питере ел. А, видите. Почему они говорят, вышел из продажи, если просто нас- у них нету? Ну да. Ну, непонятно. Парень же в тот раз сказал просто, что закончился. Может быть, он здесь не заходит, никто не берет, и поэтому Убрали? они убрали, да. Возможно. Не исключено. Но это не точно. Ну, а в Питере это больше проходимость. Ну да. Надо съездить в другие во Владимире. На проспект Ленина. И в центре посмотреть, там тоже нет хлопенья. Угу. Или только здесь. Она всегда здесь. Спасибо. Да, окей. Надо. Что-то мы давно тут не были. Стройка какая-то. Это дорога в Суздаль, Золотое кольцо России. Сейчас она временно дорога некрасивая, потому что ее на протяжении всего пути расширяют. Ай. 4 полосы. Две это полосы в одну сторону. расширение. Ну да, видимо, ожидается из-за происходящей сейчас в стране, в мире, что большинство граждан Российской Федерации будут, ну и насколько я понимаю, да, большинство граждан Российской Федерации будут типа теперь по России кататься, смотреть города, изучать. Угу. Вот, для этого, и чтобы не было пробок из-за большого потока машин, дорога расширяется. 4 полосы. Money is the anthem of success. So before we go out, what's your address? I'm your national anthem. Gorgeous and handsome. Take me to the Hamptons, Bugatti Veyron. He loves to romance 'em, reckless abandon, holding me for ransom, upper echelon. He says to be cool, but I don't know how yet. Wind in my hair, hand on the back of my neck. I said, can we party later on? He said yes, yes. Да, весело. Ты откроешь тайну? А? Ты откроешь тайну? Куда везешь? А я красивый, теплый вид. Что красивого? Вон лавочки вижу. Что красиво. Дома у вас красивые, я вижу. Так, вот мы приехали, я так понимаю, дальше. Да. Как тебе место? Вот этих бы деревьев не было, было бы красивее. Или красивее. Что, будем кушать? Да? Здесь? Да. А попить возьми тоже. Завтра обед найти свободный. Ой, да. Красота.
отвечаешь за беседы. А, вон мальчик молодец. Ну нет, давай о чем-нибудь Косил травку. поговорим. Порассуждаем Давай. на какую-нибудь тему. Давайте. Почему ты решил снимать влог? Это не я решил. А кто? Ты. Ты сказал, давай влог снимай. Все, мы начали снимать. Ладно, почему ты думаешь, что мы будем интересны? Я не думаю. Я знаю. Почему такая уверенность? Потому что мы живые люди, а не напущенная картинка. Красиво сказал. Но если зайдет, конечно, придется больше рыбку искать. Придется больше, конечно, Двигаться? гулять. Да. Что ты не Что любишь? для меня сложно, да. Но если это зайдет, то да, будем больше двигаться и находить новые места. И снимать. Ну и, соответственно, возможно, менять какой-то формат свой, если нам будут писать, чтобы они хотели бы увидеть. Как-то так. Все. Не стать нам блогерами. Надо верить. А что, зато Уверен. с первого дубля все. down, down.